जय राधा माधव कुंज बिहारी। जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी। यशोदानंदन ब्रज जन रंजन। यशोदानंदन ब्रज जन रंजन। यमुना तीरावन चारी। यमुना तीरावन यमुना तीरावन चारी। यमुना जय राधा माधव कुंज बिहारी। जय राधा माधव कुंज बिहारी। जय गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी। यशोदानंदन ब्रज जन रंजन। यशोदानंदन ब्रज जन रंजन। यशोदानंदन ब्रज जन रंजन। यमुना तीरावन चारी। यमुना तीरावन यमुना तीरावन चारी। यमुना तीरावन जय राधा माधव कुंज बिहारी। जय राधा माधव कुंज बिहारी। जय राधा माधव कुंज बिहारी। जयम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य स्तोत्र शत श्री श्रीमती डिवाइन ग्रेस अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद की जय। इस्कॉन बीपीटी संस्था भागाचार्य श्रील प्रभुपाद की जय। जयम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य स्तोत्र शत श्री श्रीमती डिवाइन ग्रेस श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर महाराज श्रील प्रभुपाद की जय। अनंत कोटि वैष्णव भक्त वृंद की जय। नामाचार्य श्रील हरिदास ठाकुर की जय। प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधार शिवासदि गौर भक्त वृंद की जय। जय श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्री जीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ षड गोस्वामी प्रभु गण की जय। जय श्री राधा कृष्ण गोप गोपीनाथ श्याम कुंड राधा कुंड श्री गिरिराज गोवर्धन की जय। ब्रजभूमि श्री वृंदावन धाम की जय। मथुरा द्वारकापुरी धाम की जय। पुरुषोत्तम क्षेत्र श्री जगन्नाथपुरी धाम की जय। द डिवाइन लॉर्डशिप श्री श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा मैया की जय। मायापुर नवद्वीप धाम की। गंगा माई यमुना माई की जय। भक्ति देवी श्रीमती तुलसी महारानी की जय। कलयुग पावन गोलोकेरा प्रेमधन श्री हरिनाम संकीर्तन की जय। हरे कृष्ण महामंत्र की जय। श्रीला प्रभुपाद ट्रांसलेंटल बुक डिस्ट्रीब्यूशन की जय। निताई गौर प्रेमानंदे।
All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories, all glories, all glories to Sri Guru and Sri Gauranga. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jaya Mudhiraye Nashtaprayeshu Abhadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavatiruttama Shloke Bhaktir Bhavati Naishtaki Krishnaya Vasudevaya Devaki Nandanaya Cha Nanda Gopakumaraya Govindaya Namo Namah Namo Pankaja Nabhaya Namo Pankaja Maline Namo Pankaja Netraya Namaste Pankajangre. Hare Krishna. I want to sincerely thank Achala Prabhu and all the devotees here for giving me a chance today to serve all of you. Я хотел поблагодарить Ачалу Прабху и всех преданных за то, что они дали мне шанс послужить всем вам. We are reading from Srimad Bhagavatam, 3rd canto, 2nd chapter entitled Remembrance of Lord Krishna, text number 9. Сегодня мы читаем Шримад Бхагаватам, 3-я песня, 2 глава, которая называется «Воспоминания о Господе Кришне», и стих номер 9. Ingitagya puru praudha ekaramascha satvatah satvatam rishabham sarve bhutavasam amam sata. Ingitagya puru praudha ekaramascha satvatah satvatam rishabham sarve bhutavasam amam shata. Ingitagya puru praudha ekaramascha satvatah satvatam rishabham sarve bhutavasam amam sata. Ingitagya puru praudha ekaramascha satvatah satvatam rishabham sarve bhutavasam amam sata. Ingitagya puru praudha ekaramascha satvatah satvatam rishabham sarve bhutavasam amam sata.
Mataji's. Translation. The Yadus were all experienced devotees, learned and expert in psychic study. Over and above this, they were always with the Lord in all kinds of relaxations, and still they were only able to know Him as the one Supreme who dwells everywhere. Первого стиха. Ядовы были опытными преданными и хорошо знали человеческую психологию. Более того, они повсюду сопровождали Господа и участвовали во всех Его развлечениях. И тем не менее, они видели в Нем только единого Всевышнего, который пребывает всюду. Purport by His Divine Grace Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. In the Vedas, it is said that the Supreme Lord or the Paramatma cannot be understood simply by the strength of one's erudition or power of mental speculation. Nayam Atma Pravachanena Labhya Ne Medhayana Bahuna Shrutena. Kathopanishad 1:2-23. He can be known only by one who has the mercy of the Lord. The Yadavas were all exceptionally learned and experienced, but in spite of their knowing the Lord as the one who lives in everyone's heart, they could not understand that He is the original personality of Godhead. This lack of knowledge was not due to their insufficient erudition. It was due to their misfortune. In Vrindavan, however, the Lord was not even known as Paramatma because the residents of Vrindavan were pure, unconventional devotees of the Lord and could think of Him only as their object of love. They did not know that He is the personality of Godhead. The Yadus or the residents of Dwarka, however, could know Lord Krishna as Vasudeva or the Super Soul living everywhere, but not as the Supreme Lord. As scholars of the Vedas, they verified the Vedas, Vedic hymns, Eko Deva Sarva Bhutadivataha Antaryamhi and Vrishnitam Paradevatha. The Yadavas therefore accepted Lord Krishna as the Super Soul incarnated in their family and not more than that. Комментарий Шри Прабхупады. В Ведах говорится, что Верховного Господа или Параматму нельзя постичь с помощью книжного знания или философских рассуждений. Наям Атма Прачане Лабхьо Намедхая Набахуна Шутена. Катха-упанишад 1.2.23. Постичь его может только тот, кому Господь явит свою милость. Ядавы обладали разносторонними знаниями и были опытными преданными. Однако, видя в Господе того, кто пребывает в сердце каждого живого существа, они не могли распознать в нем изначальную личность Бога. Такое непонимание нельзя объяснить недостаточной глубиной их познания. Его причина в их невезении. Но жители Вриндавана не знали даже того, что Господь является Параматмой, так как все они были чистыми, бескорыстными, преданными Господа и видели в Господе только объект своей любви. Они не знали, что Он – личность Бога, тогда как ядовы, обитатели Двараки, понимали, что Господь Кришна – это Васудева, сверхдуша, пребывающая всюду, но не ведали того, что Он – сам Верховный Господь. Хотя, хорошо зная Веды, они были убеждены в истинности ведических гимнов, гласящих «Эко деваха сарвабхутадхивасаха антарьями и вришибханам парадевата». Поэтому ядовы видели в Господе Кришне сверхдушу, воплотившуюся в их роду, но не более того. Om Ajnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Guruve Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Kripa Tamham Vande Shri Guru Dinatarinam Paramananda Madhavam Shri Chaitanyamishwaram Nama Om Vishnu Padaya Krishna Presthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschat Deshatarine Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah
Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna. I come from India, where we have a place called as Martyrs Memorial, where the people who fight in the war and they die, there is a memorial for them. Я приехал из Индии, там у нас есть такое место, где стоит памятник людям, которые воевали на войне и которые умерли. All Indians consider that as a holy place. They go there and they offer respects and they cry, seeing the sacrifice of so many Indian soldiers. И вот все индусы, они приходят туда, в это место, они просто плачут там, видя и помня о том жертве, на которую пошли все люди, которые умерли на войне. But for those who are devotees of Krishna in ISKCON, for all the devotees in ISKCON, that place where they go as a place of pilgrimage is Russia. Для всех индусов, для всех преданных, на самом деле местом паломничества является Россия, куда они постоянно стремятся попасть. Because it is the place where so much sacrifice has been shown by the devotees. Поскольку это место, в котором преданные, они совершили столько много жертв. Therefore, for all the devotees in Bombay, where I stay, we are tremendously inspired by the Russian Yatra. И вот поэтому для всех преданных из Бомбея, где я нахожусь, где я живу, для огромным источником вдохновения является русские преданные, русская ятра. When I was hearing the stories a day before yesterday in the evening, by Achala Prabhu and so many other devotees, my hairs were standing on end. Когда я позавчера вечером слышал историю, которую рассказывал Ачала Прабху и все другие преданные, у меня просто волосы дыбом вставали. We can't imagine devotees distributing books at -20, -30 degrees Celsius. Мы не можем представить себе даже, как можно распространять книги при -20, -30 градусах. In Bombay, the coldest temperature is +20. В Бомбее самая холодная температура это +20. And we have sweater and monkey caps and. И вот мы тогда одеваемся в свитеры, одеваем такие шапки теплые. So we really worship all of you and offer our koti dandavat at your lotus feet. И поэтому мы по-настоящему поклоняемся всем вам, и мы предлагаем вам тысячи, миллионы дандаватов. So whatever I'm going to speak now is for my own purification, because if I can serve all of you, Jagannath will bestow his mercy upon me. И вот то, что я сейчас буду говорить, только ради собственного очищения, поскольку я очень сильно хочу, чтобы вы благословили меня. Thank you. I will speak briefly about this verse and the purport and the chapter. Я вкратце расскажу о этом стихе, о том, что написано в комментарии, также о самой главе. This chapter is called Remembrance of Krishna. Эта глава называется «Воспоминание о Господе Кришне». We should know that we are all practicing Vaidhi Sadhana Bhakti. Мы должны знать, что все мы практикуем Вайдхи Садхана Бхакти. Vaidhi Sadhana Bhakti means practicing different rules and regulations in Krishna consciousness. Вайдхи Садхана Бхакти значит то, что мы следуем различным правилам и ограничениям в сознании Кришны. The different rules and regulations are like coming for a Mangalarati, worshipping Tulsi plant, putting tilak, like this. Many rules are there. У нас есть много таких правил, как, например, приходить на Мангаларати, поклоняться Тулси Деви, ставить тилаку. But the essence of all these rules and regulations is to always remember Krishna and never forget Krishna. Но суть всех этих правил и ограничений в том, что мы должны постоянно помнить о Господе Кришне и никогда о нем не забывать. This is explained in Nectar of Devotion by Rupa Goswami. Шрила Рупа Госвами описывает это в Нектаре преданности. So in India, unfortunately, people are very attached to rules and regulations.
Вот в Индии, к несчастью, к сожалению, люди слишком сильно привязаны к правилам и ограничениям. If you go to many Indian temples, not ISKCON temples, I'm talking about other Indian temples. If you go there, you will see people are so attached to rules and regulations. Если вы пойдете в какой-то индийский храм, конечно, не храм Искон, но вот вы увидите, что люди они очень сильно привязаны к разным правилам и ограничениям. And if you ask them, sir, you are so following, doing so much puja, so much rituals you are doing, but why are you doing? What is the goal? What is the essence? They don't have answer. И вот если вы кого-то попросите, почему, мой господин, ты столько много, все эти пуджи разные проводишь, столько много всего делаешь, но в чем цель всего того, что ты делаешь, зачем ты это делаешь? Он не сможет ответить. Therefore, we are so grateful to Srila Prabhupada. He has given us the essence to always remember Krishna, never forget Krishna. Поэтому мы должны быть очень благодарны Шри Прабхупаде, который дал нам суть. Всегда помните о Кришне и никогда о нем не забывать. And when I come to Russia, when I went to so many other places, I saw devotees have such natural, spontaneous love and remembrance of Krishna. И когда я приезжаю в Россию, я вижу столько много разных мест, преданные, они испытывают спонтанную привязанность к Господу Кришне. So therefore, they are following the essence of all rules and regulations. Поэтому они следуют сути всех правил и ограничений. And unfortunately, India, which is called a land of dharma, there they are not following this. Но на самом деле Индия, которая является колыбелью Дхармы, сама Индия, она этому не следует. Therefore, this is a holy place. Поэтому это святое место. Imagine somebody is driving a car and when the red signal is there, you stop. And when the green signal is there, he goes. Представьте себе, когда вот мы едем на машине, и вот когда идет красный сигнал, красный свет светофора, она останавливается, когда зеленый, она едет. Imagine when the signal says turn right, he turns right. When it says left, he turns left. He is following all the rules and regulations perfectly. И вот человек, он едет так по светофору, когда показывает сигнал, что нужно направо повернуть, направо поворачивать, налево поворачивать, то есть очень совершенно всему следует. So the traffic policeman asks him, sir, you are following all the traffic rules perfectly, but I see that since morning you are driving in this city. И вот гаишник может обратиться к нему и сказать, ну вот я вижу, что вы так очень совершенно всему следуете, все, по всем правилам ездите, но вы вот тут катаетесь уже с самого утра. And then he asks you, sir, you are following all the rules perfectly, but where do you want to go? И вот вы всем правилам и ограничениям очень совершенно следуете, но куда же вы хотите поехать, куда вы хотите доехать? And the driver says, I don't know, but I'm following all the rules perfectly. И вот если говорит, я вот не знаю, но это всем правилам совершенно следую. This is, unfortunately, the situation of religion in India today. Это, к несчастью, это состояние, в котором находится индийская религия в настоящее время. They are very attached to rules, rituals. They will follow everything perfectly. They will do 4 hours puja in the morning. But if you ask them what is the goal of life, they don't know. Они все делают в совершенстве, всем правилам следуют. Они могут 4 часа каждое утро проводить пуджи. Но если вы зададите им вопрос, а ради чего вы это делаете, они не ответят. And Srila Prabhupada so mercifully has given us the goal, that is to always remember Krishna, never forget Krishna, so that when we give up this body, we can remember Krishna and go back home, back to Godhead. Но Шри Прабхупада очень милостиво дал нам с самого начала эту цель, что мы должны всегда помнить о Господе Кришне и никогда о нем не забывать. И вот когда мы будем оставлять тело, мы сможем вспомнить о Кришне и вернуться к духовному миру. Srila Prabhupada ki jai. And the best example of devotees who always remember Krishna is the residents of Vrindavan. И самый лучший пример преданных, которые всегда помнят о Кришне, это пример обитателей Вриндавана. Which is mentioned in today's purport. В сегодняшнем комментарии об этом говорится. Why the residents of Vrindavan are very special? Почему же обитатели Вриндавана они такие особенные? They love Krishna so much, that they cannot accept him as God. Они настолько сильно любят Кришну, что они не могут принять то, что он является верховной личностью Бога. Srila Prabhupada explains this in today's purport. Шри Прабхупада объясняет это в сегодняшнем комментарии. There is one similarity between atheistic person and pure devotee of Krishna.
Есть одна такая аналогия между атеистом и чистым преданным Господа Кришны. What is the similarity? И вот какова эта аналогия? Что подобно, что похожего между ними? Атеист и чистый преданный Кришне. Atheist says Krishna is not God. Атеист говорит, что Кришна это не Бог. And pure devotee of Vrindavan also says Krishna is not God. И чистый преданный Кришне тоже говорит, Кришна не Бог. But there is a lot of difference. Но есть огромная разница между ними. Atheist says out of envy, Атеист говорит это из чувства зависти, but pure devotee out of love. а чистый преданный из чувства любви. So in Vrindavan, the residents of Vrindavan have such spontaneous love. They are so fascinated by Krishna. И вот обитатели Вриндавана, у них такая спонтанная любовь, они настолько сильно поглощены, привязаны к Кришне, That their love covers their knowledge. что их любовь, она покрывает их знания. So when Krishna kills demons and comes home in the evening with all his friends run home and tell Mother Yashoda, you know what? Krishna has killed demons today. И вот когда Кришна убивает демона и возвращается обратно домой, преданные все начинают тараторить маме Яшоде. Ты знаешь, что случилось? Кришна сегодня демона убил. Now, if we see someone killing many people, what we will conclude? He must be God, right? If somebody is killing so many people, somebody is strong, we'll think he is God. И вот если кто-то убивает так много людей, такой очень сильный, могущественный, мы сразу подумаем, что должно быть это Бог. But residents of Vrindavan, they come home and they tell Mother Yashoda, Krishna is killing so many demons, he is wonderful. He is not God, but he is wonderful. Но обитатели Вриндавана, что они говорят? Они говорят, Кришна, он там столько много демонов убивает постоянно. Но они не говорят, что он Бог, они говорят, что Кришна удивительный. So then, they cannot understand that somebody is killing so many demons must be God. They think, no, he is wonderful because, no, he is wonderful and he is killing because we are there with him, we are empowering him. Что они думают на самом деле? Они не думают, что Кришна Бог, поскольку он убивает столько много демонов. Они думают, что он способен убивать демонов, потому что мы с ним, потому что мы дали ему эту потенцию, мы дали ему силу, могущество. Это от нас исходит, поэтому он может их убивать. Mother Yashoda thinks, because Krishna is fed my milk, Krishna is powerful. Мама Йошода считает, что это Кришна я своим молоком Кришну вскормила, и поэтому Кришна могущественный. When Mother Yashoda, she bathes Krishna, and after bathing she puts tilak on Krishna's body, she chants prayers. May Lord Vishnu protect you from this side, may Lord Padmanabha protect you from this side, may Lord Damodar protect you from this side. И вот мама Йошода, когда она омывает Кришну, то она ставит ему тилоку, и она такие мантры защитные читает. Пусть Господь Вишну защитит тебя с этой стороны, Господь Падманабха с этой стороны и так далее. Their love is so intense that they want to protect Krishna, they want to love Krishna, and because of that protection, because of that love, they always feel they are superior to Krishna. Их любовь настолько сильна, что они считают, что они должны защищать Кришну, они сильно хотят любить его, и поэтому в своем экстазе они чувствуют, что они выше, чем Кришна, они являются его старшими. Actually, this is the power of love, that the love blinds them. На самом деле такова сила любви, что любовь их ослепляет. In material world, our envy blinds us and we cannot see Krishna as God. Мы в материальном мире ослеплены завистью, и поэтому не можем видеть, что Кришна является Богом. But in spiritual world, the love is so intense that they feel that when Krishna lifted Govardhan hill, Nanda Maharaj and everybody was convinced that Krishna did not lift it, they were lifting it with their sticks. Но любовь обитателей Вриндавана настолько сильна, что вот как, например, в Говардхане Лили, когда Кришна поднял холм Говардхана, то все жители Вриндавана, мальчики пастушки, Нанда Махарадж, они считали, что это не Кришна его поднял и держит, это они подняли его, и они его держат своими палками. And sometimes they say, oh, Lord Narayan must have empowered him. И иногда они думают, что должно быть, Господь Нараяна уполномочил, дал могущество Господу Кришне. Now, why they are considered the greatest devotee, Vrindavan? Because their love is so great that not a tinge of jnana or knowledge can penetrate that love.
Почему же они являются такими великими преданными? Это причина в том, что их любовь настолько сильна, что даже малейшая капелечка вот этого вот такого гьяны, она не может проникнуть в их сердца. If there is lot of knowledge about Krishna's greatness, then that intimacy will not be there. Если бы, когда у человека есть много знаний о величии Кришны, то тогда не может проявиться интимность в отношениях с ним. You are getting this point? Вы понимаете это, да? Like for example, there is a police chief, very big army officer. Now he cannot have a family relationship where everybody salutes him and respects him. Как вот есть такой офицер полиции, какой-то генерал там, да, то есть, и вот когда он на службе, когда все к нему приходят, ему салют ему отдают, там, честь, то он не может проявить свои интимные, близкие семейные отношения. In the office, the army officer, people may salute him, but when he goes home, his grandchild may jump on him. Вот в своем офисе люди отдают ему честь, но когда он приходит домой, то его внук, он забирается к нему на плечи. Similarly, Krishna is Supreme God. He is a controller, maintainer, creator. We respect him, we worship him. But residents of Vrindavan are his very intimate devotees. They don't care. И вот подобно этому Кришна — это Бог, он источник всех миров, он поддерживает всех их, разрушает их, и мы оказываем ему почтение. Но обитатели Вриндавана, им до этого нет никакого дела. Therefore, they jump on Krishna, they play with Krishna. Поэтому они забираются на плечи Кришны, они играют с ним, там, шалят. This is pure love of Vrindavan. Это чистая любовь Вриндавана. That's why they are most special. Поэтому они особо преданные. There is a example given by Rupa Goswami to explain the special position of Brijvasis. И Шрила Рупа Госвами, он приводит такое объяснение, чтобы дать понять особое положение жителей Вриндавана. There is pole star in the sky. Как в небе есть полярная звезда. Now the pole star cannot be seen in daytime. Но днем мы не можем ее видеть. It can be seen only in the night. Можем видеть ее только ночью. So to see, generally in this world, if you want to see something, there is light needed, sunlight is needed. И вот обычно в этом мире для того, чтобы что-то увидеть, необходимо, чтобы был свет. And when there is dark, you cannot see. А когда темно, мы не можем ничего видеть. But pole star cannot be seen in sunlight. But it can be seen only when it is dark. Но вот наоборот, полярная звезда, ее нельзя видеть при солнечном свете. Ее можно видеть только тогда, когда все поглощено тьмой. Similarly, knowledge is compared to sunlight. И подобно этому знание, оно сравнивается с солнечным светом. So with knowledge, things become clear. И вот когда у нас есть знание, то нам все становится ясно. And ignorance is compared to darkness. А невежество сравнивается с тьмой. So knowledge is most important, knowledge is needed. Поэтому знание более важно, оно необходимо. But Brijvasi's love for Krishna is like pole star. Но любовь Бриджапаси к Кришне подобна полярной звезде. So that cannot be seen with knowledge. Это невозможно увидеть с помощью знания. That knowledge has to be covered. Это знание должно быть покрыто. There is causeless mercy of Krishna which comes in our heart, and then we can appreciate the residents of Vrindavan. И вот только по беспричинной милости Кришны, которая входит в наше сердце, мы будем способны оценить по достоинству обитателей Вриндавана. So this is the highest example of somebody who is remembering Krishna. Это высший пример того, кто постоянно помнит о Кришне. Now the question arises, practical problem, how can we reach that stage? И вот возникает такой практический вопрос, как мы можем достичь этого уровня? How can we also love Krishna like that? Как мы можем любить Кришну подобным же образом? We can do that if we follow some simple things in life. Мы можем это сделать, но если будем следовать очень простым вещам в своей жизни. We have to execute sadhana bhakti. Мы должны практиковать садхана бхакти. Sadhana means practice. Садхана значит практика. Every day chanting 16 rounds, Каждый день повторять 16 кругов, attending morning program, посещать утреннюю программу, being servant of devotees. быть слугой слуги преданных. And then when we are sincere, simple, then Krishna will one day reveal to us our love for Krishna.
И когда мы будем искренни, тогда Кришна в один день проявит нам эту любовь. And devotees who have been sincere, for them, the best gift of love for Krishna is rewarded. И вот преданные, которые искренни, то Кришна дарует им самый высший дар любви к Богу. In Bombay, we had one Mataji, Anjana Priya Mataji. В Бомбее у нас есть такая одна Матаджи, ее зовут Анджана Прия. She was not known to anyone. Ее никто не знал. She is so-called insignificant devotee. Она была такой незначительной преданной, так в кавычках. But she was simple, always in the background, servant of servant, just doing service. Она была простой, она всегда была позади всех, то есть она никогда не впячивала в себя. Она была слугой, слуги. And she got cancer, and then she was about to leave her body. И она заболела раком, и она была уже на грани оставления тела. Jai Jagannath Baldev Subhadra Maiya ki jai. Gaur Nitai ki jai. So when she was leaving her body, last moments, Krishna rewarded her with pure love for Krishna. И вот когда она оставляла тело, Кришна даровал ей чистую любовь к Кришне. She was looking and telling devotees, Prabhupada came to me, Prabhupada is talking to me. Prabhupada told me that I am taken care of everything, come back to spiritual world. Wow. И вот она сказала, что она смотрела на преданных и говорила, Прабхупада пришел ко мне, Прабхупада говорит, что он обо всем позаботится. Он сказал, что он вернет меня в духовный мир. And then the whole night, Jagannath came and sat next to her. We could not see. And she was saying, Jagannath is here, Jagannath is talking to me, Jagannath is telling me, come to me, I'll come to the spiritual world, I want you. И вот она говорила, что вот Джаганнат рядышком с ней сидит. И никто этого не мог видеть, но вот Джаганнат, он сидел рядышком с ней, и он говорил, ничего не бойся, я о тебе позабочусь, я очень сильно хочу вернуть тебя к себе, ты нужна мне в духовном мире. So she was unknown devotee, but when she was leaving her body, all devotees were around her doing kirtan, and her face was effulgent. И вот это был преданный, которого никто не знал, но когда она оставляла тело, то все собрались вокруг нее, и преданные пели такой киртан, и ее лицо, оно просто сияло. Of course, everybody may not leave their body like this in the association of devotees, but this example gives us faith that Krishna protects. Конечно, не каждый может оставить тело так вот именно в общении с преданными, но этот пример дает нам веру в том, что Кришна защитит нас. So if we are sincere in sadhana bhakti, we are sincere in our morning program, sadhana, devotional service, then we can also attain the same stage of the residents of Vrindavan. И если мы искренне в своей садхана бхакти, в своей следовании утренней программе, в своем служении, то тогда мы можем достичь уровня обитателей Вриндавана. One of the best examples in scriptures is of Narad Muni. Один из самых лучших примеров в Священном Писании — это пример Нарада Муни. In the first canto of Bhagavatam, in the 5th chapter, it is described that Narad Muni did 3 things very sincerely. И вот в первой песне, в 5 главе Шримад Бхагаватам описывается, что Нарада Муни сделал 3 вещи, но очень искренне. If we also do those 3 things, then we can also get the same result as Narad Muni got. И если мы тоже сделаем эти 3 вещи, то мы сможем привести тот же самый результат, который обрел Нарада Муни. First, Narad Muni assisted his mother in her service to pure devotees of Krishna. Первое. Нарада Муни помогал своей матери в ее служении чистым преданным Господа Кришны. He did not even directly serve pure devotees. He was assisting his mother in her service. Он даже не служил им непосредственно, он просто помогал своей матери в том, как она им служила. And second, he was constantly hearing Krishna Katha and chanting Krishna's names. Sincerely. И второе, он очень искренне, постоянно слушал Кришна Катху и повторял святое имя Господа Кришны. And thirdly, he never did prajalpa or frivolous, wasteful talk. И третье, он никогда не занимался праджалпой, он никогда не впустую тратил свое время. Just remember these 3 very powerful points. Итак, запомните все эти 3 очень могущественных момента. If we can also do these 3, then we can get the same benefit which Narad Muni got
and which is explained in the next chapter, 6th chapter of the first canto. И если мы будем это делать, то тогда мы достигнем того же результата, который достиг Нарада Муни, который описывается в следующей 6 главе первой песни Шримад Бхагаватам. The 6th chapter explains Narad Muni got the result of pure love for Krishna. И вот результат, который описывается в 6 главе, это то, что Нарада Муни обрел чистую любовь к Господу Кришне. Therefore, we have to do these three things. Always hear about Krishna in the association of devotees. Secondly, don't do prajalpa, wasting time. And thirdly, servant of devotees. Итак, мы должны делать эти три вещи. Первое – постоянно слушать о Кришне. Далее – никогда не заниматься праджалпой. И третье – быть слуги и преданных Господа Кришны. Now, hearing about Krishna, what it means, we'll analyze this. И давайте сейчас проанализируем, что же значит слушать о Кришне. So when we sit in a class like this and we are hearing, that time Krishna actually comes. Krishna is present when we are hearing about Krishna. На самом деле, когда мы так вот сидим и слушаем о Кришне, то Кришна, Он лично приходит, Он присутствует в этом месте. Rupa Goswami has given 64 ways, 64 rules for practicing devotional service. Шрила Рупа Госвами в Нектаре преданности дал 64 принципа, как мы можем практиковать преданное служение. And one of the most important is to hear Srimad Bhagavatam class every day. И один из самых могущественных среди них – это каждый день слушать лекцию по Шримад Бхагаватам. But remember, I spoke in the beginning, what is the essence of all the rules and regulations that he has given? Но вспомните, вот я вначале говорил, в чем суть всех правил и ограничений, которые даны. Anybody knows? Кто-то помнит? Krishna, never forget. So when hearing about Krishna also, if we can remember Krishna, then that hearing will become perfect. И вот если мы слушаем о Кришне и при этом можем помнить о Кришне, то тогда такое слушание будет совершенным. I'll give one small example. Я приведу маленький пример. Let's say the speaker is speaking about Krishna devouring forest fire. Например, рассказчик говорит о том, как Кришна проглотил лесной пожар. So the speaker is saying, like let's say tomorrow Bhagavatam class, the speaker is saying, Представьте себе, что завтра в Шримад Бхагаватам вот рассказчик говорит так вот. There was a huge forest fire. And the cowherd boys were saying, Krishna, Krishna. And Krishna said, my dear friends, close your eyes and I will devour the forest fire. И вот рассказчик говорит, там был огромный лесной пожар. И мальчики-пастушки начали молиться, Кришна, Кришна. И тогда Кришна сказал, закройте глаза, и я проглочу весь этот пожар. And all the friends of Krishna closed their eyes. Итак, все друзья Кришны закрыли глаза. And Krishna swallows the forest fire. И Кришна проглотил этот огонь. So, now this is the story that the speaker is speaking. Итак, это история, которую рассказывает рассказчик. So we are all hearing the class. Итак, мы все сидим и слушаем. Now there are three ways of hearing this class. Но есть три способа, как три вида слушания вот такого рассказа, лекции. So the first way is, when the speaker is speaking this pastime, we are sleeping. Первое, это когда он рассказывает, а мы спим. Second is hearing attentively and writing notes. Nice point, nice example. I will speak it in my class. Второе, сидим, записываем так, каждый момент говорим, вот такой хороший момент, я вот на своей лекции это верну, то есть так расскажу об этом. But the third way of hearing is, we are hearing attentively. Oh, Krishna is telling his friends, close your eyes, I will swallow the forest fire. Но третье, это мы внимательно слушаем и говорим, думаем, Кришна сказал своим мальчикам-пастушкам закрыть глаза, и что он сейчас проглотит этот лесной пожар. And at that time, as I am hearing, I offer a silent prayer to Krishna. И в этот момент, когда я слушаю, я так внутри себя предлагаю молитву Господу Кришне. Krishna, I am also burning in this forest fire. Please help me. Мы говорим, Кришна, я тоже родился в лесном пожаре. Пожалуйста, помоги мне. Krishna, these friends of yours had so much innocent faith that they closed their eyes. Let me also develop the same faith in you. Кришна, у этих твоих мальчиков-пастушков, твоих преданных, такая невинная вера в себя. Позволь же мне тоже развить такую же самую невинную, искреннюю веру в тебя. So when we are able to offer that prayer, small prayer, while hearing about Krishna, that means we are remembering Krishna.
И вот когда мы так внутри себя можем такую искреннюю молитву Кришне предложить, значит то, что мы помним о Кришне в этот момент. And when we are remembering Krishna, that is the essence of devotional service. И когда мы помним о Кришне, это суть преданного служения. So we can remember Krishna always, 24 hours a day, while traveling in the subway, while eating prasad, while taking bath, at all times. Мы можем постоянно помнить о Кришне, когда мы путешествуем в метро, когда мы вкушаем прасад, когда мы чем-то еще занимаемся. Therefore, hearing about Krishna has to be done with the attitude of wanting to remember Krishna favorably. И поэтому слушание о Кришне необходимо делать с настроением так благоприятно помнить о Кришне. And then when we do that hearing, then Krishna will manifest in the heart. И когда мы так слушаем, тогда Кришна будет проявляться в нашем сердце. Shrinvata Shraddhaya Nityam Grinatascha Svacheshtitam Kalena Nati Dirghena Bhagavan Vishate Ridhi. Shukdev Goswami says that if we are hearing about Krishna in the Bhagavatam class every day with faith, Шукадев Госвами в этом стихе из второй песни говорит, что когда мы с верой слушаем о Господе Кришне на нашем Бхагаватам, Shrinvata Shraddhaya Nityam, but this hearing is not easy. но это не так просто слушать таким образом. Grinatascha Svacheshtitam, that means we have to hear with hard work. Гринташва час сватешти, там мы должны слушать так очень тяжело трудясь, вот, тяжело работая над тем, чтобы слушать внимательно. It requires hard work to hear, Чтобы to по-настоящему remain awake. слышать, чтобы не спать, надо очень большие усилия прилагать. But if we can sincerely do that, then kalena nati dirghena, that means without delay, Но если мы искренне можем это делать, то тогда колено нати дирхена, Bhagavan Vishate Ridhi, means Krishna will actually appear to us. He will direct our life. He will awaken love for Him in our heart. то тогда Кришна, Он явится для нас, Он проявится для нас, Он будет непосредственно руководить нами в нашей жизни. Therefore, this is the best yoga we are doing, coming together and hearing about Krishna. Поэтому это самая лучшая форма йоги, когда мы собираемся вместе и слушаем о Кришне. And we have to balance this, like Narad Muni did. Remember three things. Along with hearing, we have to do service. И у нас должен быть такой должный баланс, как помните Нарада Муни, мы должны слушать, и также у нас должно быть служение. In Bombay, there was a very famous big program, Bhagavat Saptah. И в Бомбее однажды такая была огромная программа, такая, там проводилась Бхагавата Саптаха. So the speaker, there were thousands and thousands of people sitting. The speaker was sitting, and the first day, 7-day lecture, first day, he kept 3 dolls on the stage. И вот этот рассказчик, он начал говорить, и он сидел на огромной сцене, 1000 людей были, и в самый первый день, когда он только начинал говорить, он такие 3, как такие куклы поставил на сцену. And all the dolls were looking same. They were like this, same they were looking. И вот они были абсолютно похожи друг на друга. And everybody was thinking, the speaker is speaking Bhagavatam, but why has he kept those 3 dolls next to him? И вот все так думали, а что такое вообще? То есть он рассказывает, что он Бхагаватам, зачем он эти 3 куклы поставил рядом с собой? So then he said, all of you are thinking why these 3 dolls are there? I will show you. И он сказал, ага, я понимаю. Все вы думаете о том, зачем эти 3 куклы стоят здесь. Я вам покажу. He said, these 3 dolls are representing all of us. Он сказал, что вот эти 3 куклы, они представляют всех нас. He said, some of us are like the first doll, some of us are like the second doll, and some of us are like the third doll. Некоторые из нас похожи на первую куклу, другие на вторую, а третьи на третью куклу. So he said, he called his servant. И он позвал своего слугу. His servant came with one stick. И этот слуга пришел с одной палкой, с палкой в руках. And he told his servant, so, demonstrate. И он сказал слуге, ну так, давай, покажи им. So the servant brought the stick И он взял эту палку в руку. put it inside the ear of the first doll. И он так всунул ее в ухо первой куклы. As soon as he put, that stick came out of the other ear. И как только он туда всунул ее, то есть она сразу же вышла из другого уха. So he said, many of us are like this first doll. Whatever we hear comes out from the other ear. И вот он сказал, что многие из нас подобны такой первой кукле. Все, что входит в одно ухо, в другое выходит.
And then he said, go to the second doll. И затем он сказал, подойди к другой кукле. So, second doll, this man took the stick and put it inside. It was not going inside only. Ага. И вот когда он пытался в эту палку всунуть в ухо второй куклы, то она даже не входила туда, не мог всунуть туда. He was trying hard. It was not going inside. Он тяжело трудился, так бил, но никуда не попадало. So the speaker said, many of us are like this also, in the sense, nothing goes inside. The speaker is speaking, but it bounces back. И он сказал, что многие из нас подобны такой второй кукле. Да, рассказчик рассказывает, оно как горох об стенку. And then the third doll was demonstrated. The servant bought the stick, put it inside the ear. It went in, but did not come out from the other ear. That stick went inside the heart of that doll. И вот третья кукла, когда он туда, слуга всунул эту палку внутрь, в ухо, то есть оно никуда не вышло, и оно наоборот, оно попало, вся эта палка, она пошла прямо в сердце этой куклы. So he said, similarly, when we are hearing Krishna Katha, it should first of all enter, and second, it should not come out from here, it should go to the heart. И подобно этому он сказал, что когда мы слушаем Кришна Катху, то это должно, во-первых, войти в нас, но это не должно выйти из нас, это должно пойти, направиться прямо в наше сердце. And then when that happens, then we can actually get Krishna. И когда это произойдет, тогда мы сможем по-настоящему обрести Кришну. And the technique for that is, when hearing, we should offer some prayer or remember Krishna favorably. И техника это в том, что когда мы слушаем, мы должны внутри себя возносить молитвы и так очень благородным образом помнить о Кришне. And along with hearing, what did the second thing Narad Muni did? И вторая вещь, которую сделал Нарада Муни вместе со слушанием, He was servant of servant. он служил слугам, He was serving his mother, он служил своей матери, who was serving pure devotees. которая служила чистым преданным. So we also have chance to serve many devotees with whom we are living. Итак, у нас также есть возможность служить столь многим преданным, с которыми мы вместе живем. When we assist them in their service, like Sankirtan or deity worship or cleaning, Когда мы помогаем им в их служении, например, в Санкиртане, в поклонении божествам, то, что они убирают, all the dirty things from the heart get cleansed. тогда вся грязь в нашем сердце также очищается. I'll tell you one very practical, real example. Я приведу очень такой практичный пример из жизни. In Bombay, we do college preaching. В Бомбее мы проповедуем по колледжам. There is one medical college, very famous college. Там есть такой очень знаменитый медицинский And колледж. the best student of that college was coming for our program. И самые лучшие студенты этого колледжа, они приходят на наши программы. But he was very atheistic and he would always ask challenging questions after the class. Это был такой один самый лучший преданный, но он был очень большим атеистом, и он всегда на лекции задавал такие вызывающие вопросы. So we would get frustrated because, we could not convince him of Krishna consciousness. It would be endless debate and he would not be convinced. И мы так вот даже опустили руки, то есть он был таким твердым орешком, как бы, да, то есть мы пытались его убедить, но невозможно было просто убедить его, постоянно шли споры. But he was sincere in the sense, he was simple-hearted, but because of his education he was like that. Он, на самом деле он был искренним, у него было искреннее сердце, но из-за его такой образованности он вел себя таким образом. And he was a psychiatrist. И он был психологом. He was studying in that medical college, he was studying psychiatry also. В своем колледже он изучал психиатрию. And he was a big leader. И он был лидером всех. And after the class, whoever would go there to give lecture, we would be afraid. If he is there, he will ask so many questions. И вот в школе, там, в своем колледже, когда бы кто бы ни давал лекцию, они все его боялись, как огня, потому что он всегда задавал очень много таких сложных вопросов. So we were thinking, when we used to go for lecture, we used to be afraid. We used to pray, Krishna, let him not come today. И вот когда вот мы ходили туда, в этот колледж, проводили программу, мы всегда молились Кришне: Кришна, пожалуйста, позволь, чтобы он не пошел на эту программу, чтобы все было хорошо. So one day, one of our devotees was giving lecture, and this man again asked challenging question. И вот в один из дней, один из наших преданных, он давал лекцию, опять все повторилось, этот человек начал задавать такие вызывающие вопросы. So this preacher said, I will answer your question after 2 weeks, but on one condition. И рассказчик преданный сказал, что я отвечу на твой вопрос через 2 недели, но при одном условии. We have one medical eye camp in one village in
Barsana, in Radharani's village, in Barsana, we have medical eye camp where we do eye surgery and cataract operation for poor people. Мы организуем такой медицинский лагерь, да, во Вриндаване, на Варшане, где мы проводим бесплатное лечение и разные хирургические операции даже для бедных людей. And you are a doctor, so you can please go there and assist our devotees in the seva for 2 weeks. И вот в течение 2 недель, вот, поскольку ты врач, ты можешь пойти туда, и ты можешь помогать нашим преданным в их служении, в том, что они там делают. So please serve these devotees there and then come back and then we can continue the discussion. Я сказал, ну, пожалуйста, съезди туда, послужи 2 недели преданным, и ты вернешься, и мы сможем продолжить с тобой этот диспут. So this boy was every day asking challenging questions, but today the preacher challenged him. И вот так он каждый день он задавал эти такие вызывающие вопросы, но здесь проповедник бросил ему вызов. So the preacher told him, so I challenge you, will you go to that village? И так он бросил ему вызов. Итак, ты пойдешь туда? And he agreed. И он согласился. So for 2 weeks, he did humble servant of servant seva. Итак, в течение 2 недель он делал очень смиренное служение слуги. So he was serving prasad in that camp. Он там раздавал прасад, He was cleaning. убирал, He was assisting the doctors in the surgery. помогал врачам, когда они делали операцию. So after 2 weeks, he came for the program. Итак, через 2 недели вернулся на программу. So he was sitting in the class. Он сидел на лекции. So the speaker, after the class, he said, so any questions? И вот когда опять прошла лекция, рассказчик все рассказал, и он спросил, есть ли какие-то вопросы. And after saying this, any questions, he looked at that boy, and everybody also looked at that boy. И он задал вопрос, он сказал, есть ли какие-то вопросы, и немедленно начал смотреть прямо на этого парня. И все, кто присутствовал, тоже начали прямо на него смотреть. Because every day he only used to ask questions. Поскольку только он один задавал вопросы каждой программе. So when all of us looked at him, и они все на него смотрели, he was smiling. He он said, улыбался. No questions. Нет вопросов. I am fully satisfied. Я полностью удовлетворен. Krishna consciousness is wonderful. Сознание Кришны удивительно. How did this happen? Как это произошло? Krishna cleaned his heart. Кришна очистил его сердце. Because he was doing sincere, humble service. Поскольку он делал очень смиренное такое искреннее служение. This is a true story. Это истинная история. This devotee now is initiated. Сейчас этот преданный получил инициацию. His name is Dinabandhu Das. Его зовут Дина Бандху Прабhu. He is one of the top psychiatrists of our congregation. Он один из самых лучших психологов нашей общины. And his medical articles are in international medical journals. Publish his articles. Его статьи печатаются в международных медицинских журналах. He is a very powerful preacher. Очень могущественный проповедник. And he became a devotee, fixed up devotee, because of making that big jump of rendering humble menial service. И он стал таким могущественным преданным благодаря тому, что он совершал смиренное служение. So these two are very important. Hearing about Krishna and while hearing also rendering service, so that what we are hearing we can digest it. И поэтому это очень важно, когда мы слушаем о Кришне, мы должны совершать служение. Тогда мы будем способны переварить то, что мы слышали. And there is third very important thing. И третья очень важная вещь, which Narad Muni practiced. Которую практиковал Нарада Муни. What was that? И что это было? No prajalpa. Мы должны избегать праджалпу. Prajalpa means doing nonsense, wasteful talk. Праджалпа значит занимаемся бессмысленными разговорами. And when we do that, that removes the taste for Krishna Katha. И когда мы этим занимаемся, тем самым мы утрачиваем вкус Кришна Катхи. It is like lighting fire, and when the fire is burning, you put water on it. Это подобно тому, как вы зажигаете костер и сразу же заливаете его водой. What will happen if you put water on fire? Что произойдет, если вы зальете водой костер? Fire will be extinguished. Огонь будет потушен. Similarly, when we are hearing, doing service, we are lighting the fire of Krishna consciousness. Подобно этому, когда мы слушаем, когда мы занимаемся служением, мы разжигаем в себе огонь сознания Кришны. But when we are doing prajalpa, it is like putting water on that fire. Но когда мы совершаем праджалпу, то мы тем самым поливаем водой этот огонь. So we should be careful to avoid this. Поэтому мы должны быть осторожны, чтобы избегать этого. Therefore, let us
practice Krishna consciousness very sincerely, like Narad Muni. Итак, давайте же очень искренне практиковать сознание Кришны, подобно Нарада Муни. I'm actually speaking all this for myself. На самом деле я говорю это ради своего собственного очищения, So these three things: обращаясь к себе. rendering humble menial service in the mood of servant, Итак, три вещи: совершать очень смиренное служение в умостроении слуги и слуги, and hearing about Krishna constantly, постоянно слушать о Господе Кришне, and thirdly, not doing prajalpa. и третье — избегать прожалпы. Then, one day, we will also be able to spontaneously remember Krishna, like the residents of Vrindavan, and Тогда- develop pure love for Krishna. Тогда в один день мы тоже сможем искренне, спонтанно помнить о Кришне, подобно обитателей Вриндавана, и разовьем такое спонтанное преданное служение. Then our life will be successful. Тогда наша жизнь достигнет успеха. Thank you very much, Hare Krishna. Спасибо большое, Харе Кришна. Any comments or Какие-то questions, вопросы, комментарии? corrections? Achala Prabhu, you are so senior and you Achala are like Prabhu, my elder brother. Please такой- correct me. Вы такой старший, вы подобно моему старшему брату, пожалуйста, поправьте меня. Вот у меня есть вопрос. Вы говорите, что есть три вида слушания. Это спать, потом что-то сидеть, записывать, да? И третье это молитва. Но самое ценное вообще в лекциях это реализация. Бывает в лекциях очень ценно услышать реализацию. И так как память в Кали-югу очень короткая и очень, мне кажется, важно как-то вот записать эту реализацию. А вот как насчет того, чтобы вот записывать такие реализации и согласно этим реализациям молиться? You mentioned three kinds of hearing Srimad Bhagavatam, that we can sleep, then we can write notes, and then we can offer prayers. But in Kali Yuga we have very short memory, so therefore sometimes we need to write this realization. Because Realization, скажи, что realization. because realization is most important part Correct. of what we hear. So what about if we write realization and at the same time offer prayers? Is that Perfect. what to do? Yes, definitely. Да, In конечно, это можно. In fact, the Bhakti Tirtha Swami Maharaj, Satswarup Maharaj, many devotees are there in ISKCON, many leaders. They actually write what they read and understand and learn. They write it as their realizations. Как Бхакти Тиртха Махараджа, он делился своим опытом, и также можно видеть, что старшие преданные ISKCON, они на самом деле записывают те реализации, которые к ним приходят. So when we write, writing is smaranam actually. И когда вот мы записываем, то это процесс с мараном также, один из элементов с мараном. So we should write. In fact, there is one letter of Srila Prabhupada. I have it. Prabhupada was giving lecture in Los Angeles in 1972. Как вот Шри Прабхупада, он давал лекцию в Лос-Анджелесе в 1972 году, и там вот он пишет. So in that lecture for 5 minutes, Prabhupada is saying very emphatically, write, every day write, at least for few minutes, all of you should write. Это была лекция, и вот в течение 5 минут он так очень энтузиастично, так как сказать, говорил, да, прямо говорил, что все вы должны записывать, вы все, по крайней мере, 5 минут постоянно записывайте то, что вы слушаете. In that lecture, Prabhupada is saying that at least one line you should write every day. Write your realization, whatever realization you have. This is smaranam. Он говорит, что, по крайней мере, хотя бы одну строчку напишите своих реализаций каждый день. Это ваше смаранам. So when we are hearing lectures also we can write, but later on we should read them, understand them, and whatever realizations we get, that also we should write. И поэтому вот мы должны записывать, когда мы слушаем лекцию, свои реализации, но потом мы должны это все читать и вспоминать. Actually, I have one small notebook I always carry with me. На самом деле у меня есть такая маленькая записная книжка, которую я всегда с собой ношу. I don't have it today. Yeah, this one is there. This is one big notebook. У меня есть такая большая I записная always книжка. carry one big notebook and small notebook with У me. меня всегда есть большая и маленькая записная книжка. So whatever Achala Prabhu was speaking day before yesterday, I wrote everything. И вот что позавчера говорил Ачала Прабху, я это все записал. And then I have one small notebook where I write some striking realization. И у меня есть такая маленькая записная книжечка, куда я записываю такие поразительные реализации. Like, you know, some
like some ISKCON leader, Burijan Prabhu or Radhanath Swami Maharaj or Gopal Krishna Goswami Maharaj or some senior leaders, brahmacharis, when they give lecture, some very nice point comes, I write it down, 1 line or 2 lines which I really like. И вот в эту маленькую записную книжку я записываю, когда какой-то старший преданный ISKCON Радханат Махарадж, Гопал Кришна Махарадж, ну и кто-то еще старший брамачари дает лекцию. И вот такие вещи, которые меня буквально поражают в самое сердце, я вот записываю в эту маленькую книжку. So that is very powerful. That helps you to make your remembrance of Krishna very nice. Это очень могущественно, это помогает вам помнить о Кришне. So I fully agree with you, Prabhu. We should write as much as we can, as whatever time we have, and then remember it, read it again. Поэтому спасибо вам, очень хороший момент, то, что мы должны записывать, то, что мы пишем, и потом, но потом мы должны это читать и опять вспоминать. Writing is there's one more style of writing which, I give a lot of seminars on that, called as journal writing. Journal writing, diary writing. Diary writing. Means like you write it as So she got the point. То есть, когда есть такой особый способ, как мы записываем, и вот этот способ, когда мы пользуемся дневником. So like that, if we can write, it will improve. Anything that will increase our remembrance of Krishna. That is the principle to follow is anything that improves or increases our remembrance of Krishna, that is welcome. Принцип такой, что мы должны принимать все, чтобы не помогало нам помнить о Кришне. Rupa Goswami says, Ena kena prakarena manah Krishna niveshayat. Somehow or the other, fix your mind on Krishna. Господь Рупа Госвами говорит, Яна Кена Пракарина Манах Кришна почеряет, что чтобы так или иначе мы должны сосредоточить свой ум на памятовании Кришне. So for some it could be writing, for some it could be hearing. И для кого-то может быть записывать, для кого-то это может быть слушать. Hari Bol. Харе Кришна. Yes, thank you. Yes, Prabhu. Вы сказали вот о этих 3 правилах. Но как бы я понял, что вот эти вот 3 правила, кажущиеся простыми, в действительности им чрезвычайно сложно следовать. Всегда помнить о Кришне, служить смиренным настроением всем вайшнавам и заниматься браджапой. Поскольку Кришна говорит в 12 главе об этом, что если ты не можешь всегда помнить, потом следует принципам, не можешь следовать тогда работать, не можешь работать, тогда занимайся медитацией. Это просто, как бы... Thank you, Prabhu, so much. Please, sorry, just one second. Thank you very much, Prabhu. Please bless me that I can serve nicely like you. Большое спасибо за интересную лекцию, столько много реализаций. Thank you very much for the very interesting class. You gave so many nice realization. Thank you. Hari Bol. I'll see you there in the program. Вот этот момент. Второй момент, чтобы заниматься смиренным служением вайшнавам, нужно быть совершенно бескорыстным. Потому что по-другому это служение будет просто сентиментальное или временное, прерывающееся. И третий момент, для того, чтобы не заниматься праджалкой, это нужно контролировать свой язык. А язык самое трудно контролируемое чувство. Постараюсь перевести по частям. So first you mentioned about these 3 rules, not the many did. So, but he considered it's very difficult to follow in real life because to always remember Krishna says in 12th chapter of Bhagavad Gita, that you cannot remember me always. You have to follow rules and regulations and also. Then in the case of serving Vaishnavas, you have to be selfless in order to do it nicely. You have to be selfless, not to be selfless, otherwise it will be spoiled. And then to not be engaged in prajalpa, the tongue is the most difficult sense to control. So, what to do? The main thing is about prajalpa, he wants to know. How to control. Я так вот понимаю, что то, что вы говорите, это возможно на уровне спонтанного преданного служения. На уровне регулируемого преданного служения это невозможно. He
says that what you said is possible only on the level of spontaneous devotional service, but not on the level of Vaidhi Bhakti. Человек должен обладать The полностью. three rules are not possible on the level of Vaidhi sadhana. Это будет просто внешний вид. Narad Muni followed them while executing Vaidhi sadhana bhakti. Но Нарада Муни следовал им, когда он совершал садхана бхакти. And we can follow all the three every day. И всем трем мог следовать каждый день. You have to first of all make a priority. Do you really want to do it? И в первую очередь мы должны сделать это своим приоритетом. Хочу ли это делать по-настоящему или нет? If we have a priority, then is it difficult to render service to other devotees? Если у вас есть такой приоритет, то Do разве you это have- так трудно служить другим преданным? Do you have to be spontaneous pure devotee to render servant of servant service? Надо ли нам быть чистым преданным, находиться на спонтанном уровне преданного служения, чтобы служить преданным? To sit in class and hear Bhagavatam, do we have to be pure devotee? Чтобы сидеть на лекции и слушать Шримад Бхагаватам, надо ли нам быть чистым преданным? And to not do prajalpa again, do we have to be pure devotee? И чтобы не заниматься праджалпой, надо ли нам быть чистым преданным? I gave examples of day-to-day life. Я дам вам примеры нашей повседневной жизни. See, we have to understand that in Krishna consciousness, I agree with you, things are difficult. Some things are difficult. Я согласен с вами, что в сознании Кришны все не так просто. Есть трудности. But the rewards are also high. Но то, что мы обретаем в конце, это тоже очень возвышенная вещь. And nothing comes free in life. И в жизни ничто не приходит Do you know anything that comes free? с легкостью. Знаете, что приходит легко? Except prasadam. Кроме просада, конечно. Nothing comes free. So, if we want love for Krishna, we have to work hard. Ничто не приходит легко, поэтому если мы хотим любовь к Кришне, мы должны очень тяжело трудиться. For getting your monthly salary, you go outside and work so much whole month. Для того, чтобы свою зарплату заработать, нам нужно тяжело трудиться целый месяц. So to get spiritual credits also, we have to work hard. И если, чтобы обрести духовные блага, нам тоже нужно тяжело трудиться. And working hard means saying no to prajalpa, yes to service and hearing. И тяжело трудиться значит сказать нет праджалпе, да служению и да слушанию. Yes, spiritual life is difficult, but material life is impossible. Как говорится, духовная жизнь трудна, но материальная жизнь невозможна. Thank you, bro. Спасибо. Hare Krishna. Hare Krishna. Till what time we have to go on? И какой момент, когда нужно We'll stop закончить? Можно закончить сейчас, да? You had a question? You had raised your hand, no? Если какие-то вопросы, поднимайте No. руку. It's okay. Thank you very, very much. Please forgive me if I spoke something offensive or something wrong. Пожалуйста, простите меня, если я сказал что-то оскорбительное или что-то не так. Thank you very much. Granthara Srimad Bhagavatam ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Nitai Gaur Premanande. Jagannath Baldev Subhadra Maiya ki jai. Его милость Праджа Бихари Прабху ки.